Так, разгрузили да, здесь у ребят. Я не путал, ладно, да, ладно, давай. Ну, скажите давай я... ваше впечатление. Давай да? я, может, я цыкуль... <свят> Вот это мне нравится. Нет, дракона снимать нельзя. Дракона не снимаем. Да. Все нормально, все залы, все. Ну же, дякую. Все. Я и так создаю туда.

Там ребята здержаться з парашюти. любимая моя женщина. Так, пожалуйста. Заброника притулив. Не, не да. Ну Нормально, все. Дякую всім. Ви... Спасибі нашим одеським волонтерам спасибо. за те, що нам допомагають. Да, да, Спасибі вам. Богу, Богу і людям спасибо. ті, що жертвують. Ми всього все веземо. Веземо, ми, з вами, ми за, за вас переживаємо. За За вы, больше, вы великую работу делаете. А мы что? Вот а где живут воины. Все вот так вот вот подбито здесь, разбито. Страшно. Вот

что хотел сказать, спасибо большое волонтерам, мы находимся здесь с осени, с октября месяца, вот, э, проживаем, а наши впереди, и благодаря волонтерам мы одеты, обуты и сы если, это... если бы не было этого, если бы не было волонтеров, все, бы, все, все были бы как была, мы бы мы, мы выжили, но было бы тяжело выжить, и все. Нам было, тяжело выжить без волонтеров. И все. все. Я не обвиняю ни, ни армию, ни кадровых офицеров не обвиняю. они кадры офицеры вместе с нами находятся. Владимир, лопатку на и копать червячков под ножный корм. Ну, как будет, так и будет. рыбы на да, да, но... Если мы купаем червячки, то рыбы на лог. Да, да <свят> У нас червячки есть такие круглые, ребристые. Это где район Одесси? район, города Одессы, правильно, да? Одесская область Одесской области. Мы очень рады, что вы не забываете о воинах, которые Грудью стоят на защите вашей мирной жизни, не жалея ни пота, ни крови, ни своего здоровья. Поддерживайте нас морально и, скажем так, немножко с витаминами. Это немаловажно, потому что на одной тушенке, ребята, и на рыбных консервах тяжеловато воевать. С формой помогаете нам, тоже спасибо. Если бы так по большому счету сказать, не было бы волонтерского движения, я не знаю, бы, что бы эта вся антитеррористическая операция вылилась. Но да, сейчас волонтерское движение пошло на спад, потому что народ устал, цены выросли свои семьи кормить надо, И еще такой груз тянуть, как вот эта э, помощь воинам АТО, не всем под силу. Но тем не менее еще осталось ряд волонтеров, которые не жалеют ни сил своих, ни средств, которые им тоже не лишние в семье дома. Люди стараются, помогают чему нашим воинам. За это вам низкий уклон, большое спасибо. Не знаю, я бы... Скажи спасибо жил в Одессе на Черемушках. Потом когда-то, ну так получилось, переехали, переехали в область, беляевский район. Наши. Да, Беляевский район. Живу сейчас, ну, приписан в селе Нерубайском. Короче, город Одесса, по крайней мере, родился. Одессе. Спасибо большое. И мы вернемся, мы вас любим. Да, мы вас тоже любим. Спасибо вам большое. Да, спасибо. <связь> вам спасибо. Вы стоите. Мы залезли на крышу и здесь смотрим. Да, ну Вот, вот, вот Марьинка. это Марьянка. Кобикормовое это здание. А сам поселок по побал. І то в основному вони з-за того терикона. Ага. Оце терикон, да. Воно шахта, он Видно тобі, шахту, он... шахта, он то тоже наші там. Ця шахта, ага. ось де стоять железяки, вона замінірована там, ніхто не це. Ну Тим не мене, наші держи. Тут якраз Получається, о, йде наше вопи, наше вото видвижно. А воно, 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 виходить, захисна, ото шахта, ото шахта, ото траса йде на Мар'їнку. Тут якраз вона прострелюється, ото все це. Як крили наших, ото 3 июня, то, ну, іменно оце, із градів, то все красиво було видно. Так, ти що. Як летить, так. Ні, це не видно, а коли вони йдуть сходи, ага. чуть. а потім вже коли падають. Ага. То от 3 іюня вони от все время там. А там куди послупили. вони пішли на Марія? А ну, де іменно де... трудовська. Ага. От от... Багато їх пішло, дали наші дали їх... да, да, Усилений да, батальйон да. був, усилений, усілений батальйон так обычно, там 500-600, а усилений у них. Вся, как... Три батальона. Ага. Больше чем полторы. Рота усилена. Пришла. Рота обычно 100 человек. Ага. А на красовую руку шло где-то 250-280. Ага. Усиленная рота. Усиленный батальон у них где-то был. Где-то 2000. Они начали в 4 утра обстрел со всех. Ага. И красового и марки, жилые массивы, и передох с 4 утра. И потом уже даже и... Будет закончился да, обстрел? Ага, Приезжали, ну да, да. вот от трасса, на машине едет, да? Да, да, Вони луплять по цим. Та били вони били навіть до Кураху доставали. Ого. Ото зрада вони, як лупили до Курахова, вони е, цих погранців, вони тоді теж по зраді. То прямо тепер... Оце... Не стесняється. Це день рождень сьогодні, так? Поздравляємо. Весь просиваєте? район збирався, щоб вам привезти. Не потому что там а? думают, Красиво. что вы голодаете, Красиво. а просто хотят поддержать вас, хотят, хотят показать не немножко, да. Хотят показать, что они так, что Молодцы. воинком так отозвался. И администрация, и, и все сельские советы. Своди, герой, так нет. это за один день. Только Красиво. дали клик, за один день все собрали, свезли, все, мы так по сели и поехали пацанам, а вот так. Да. Так что... Ну, пусть... Так что я, сюда я привезу. Это кто будет разрушать? Сейчас, Сейчас разрываем. Это Нет, там нет, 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 все не на... Да. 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 По чуть-чуть ящиков слив, там еще да что-то, да. там картошка. Осл... Нет. Нет, нет. Здравствуйте. Благодарим вас раздельно за помощь. Ребята с Красногорки благодаря для вас за помощь. Всех благ, мы с вами. Вот здесь ребята, ребята стоят, держатся в этой школе. И благодаря всех, кто участвует в этой обороне. Так, вот мы здесь раздали немножко ребятам. Сейчас будем ехать дальше. Вот так. Такие условия их жизни. Не курорт, не курорт. Ты уже домой здесь, да? Год где уже вот где-то. Уже, вот. уже скоро домой, да? Понадеемся. Ну пусть Что Бог благословит. Да? да. Пусть да. Бог благословит, чтобы уже домой поехал. Все, благодарим вас, ребята. Спасибо. Так мы здесь приехали в Чечену. Командир, который этого подразделения, который стоит здесь в посадке. Так, они вот так живут. Такая вот у них жизнь. Дай нас не просит. Картошка, но что у вас было? Картошка. Так это <coughs> Здесь, стоим и смотрим здесь очень много домов разрушены крыши разбиты вот такое вот здесь обстрелы очень сильные очень сильные обстрелы идут и вчера тоже здесь были обстрелы Раздельные, разделянщины. Вот они здесь рискуют своей жизнью, стоят до конца. Все вы передали, благодаря всем, кто жертвовал на эту поездку. Все солдаты благодарят. Вода чистая, питьевая. Вот. ребятам здесь добрый. Добрый день. Значит, находимся мы под Красногоровкой. От нашего поста до, до Сепаров около 600 метров. Обстрелы ежедневные. Иногда и тяжелые, иногда просто стрелковые. Спасибо всем ребятам, кто помогал нам, помогает. Одесская область. Респект и уважуха. Всей души от меня и от всех наших партнеров. Тебя как зовут? Сергей. Сергей. Сергей, Сергей с, Бал, да. с Балты у нас. С Балты, да. Техас, да? Ага. Позовно да. Техас. Так. Всем привет. Всем спасибо. Можешь своим даже родным передать. Нет. Нету? Никого. Ну, будут. да. Главное, чтобы вы держались, конечно, здесь. Все вас увидят. вот в таком здании. Оно, конечно, побито, они немного его стекла вон там заклеили. Ребята живут. Вот такие вот условия на передовой. Если кто-то думает, что это все очень легко. Мы только переночевали одну ночь здесь на заводе. Там стены дрожали. От выстрелов. Сау. находится так. ты откуда? С Кировограда. С Кировограда да? Ну, 300 километров это где? -то. Недалеко. Так, сейчас разгружаемся. поддержка нужна ребята они ободряются когда приезжают когда передают так что все кто участвует в этом вам большая благодарность это поднимает дух людей понимаешь, что они не оставлены такого состояния у каждого человека который

назад разгрузились уже у ребят всех идем на Маринку. Маринка. с утра говорили что там где-то был обстрел вот с этого направления идут дрг и все на разведывательные группы противника здесь стоят наши секреты которые держат оборону по этим дорогам нужно ехать постоянно со скоростью. Медленно ездить нельзя. Поэтому мы идем вслед, вслед за впереди машины, которые сопровождает нас. Вон это вот попадание, видите? В этот. пошел. Ага. Впереди э, работает